В нескучном саду пока тишина, но скоро станет шумно. В клубе «Что, где, когда» продолжается экспериментальная серия. И сегодня, 22 мая, начинается мини-сериал Дарины Сибуль. На первую игру своего мини-сериала Дарина Сибуль пригласила тройку Дарьи Любинской, инженер Дмитрий Филиппов, журналисты Андрей Островский и Дарья Любинская. А в главных ролях сегодня маркетолог Диана Агейченкова, учитель Павел Журавлев и лидер главной тройки, аналитик Дарина Сибуль. Против двух троек знатоков сегодня играют Владислав Виноградов, Нижний Новгород, Юлия Короткова, Магнитогорск, Ирина Гуляева, Химки, Екатерина Погодина, Москва, сектор Блиц, Дмитрий Сергачев, Екатеринбург, Марина Цузой, Санкт-Петербург, Айдар Минибаев, Нефтекамск, сектор Суперблиц, Татьяна Стеблина, Акатова, Андрей Скупков, Мытищи, Михаил Лоскутников, Углич, 13-й сектор. Мини-сериал Дарины Сибуль. Игра первая. Телезрители против знатоков. Как всегда, до 6 очков. Счет 0-0. Первый раунд. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Добрый вечер, уважаемые знатоки. Госпожа Сибуль, добрый вечер. Добрый вечер. Рад видеть вас в кресле красного цвета. Красный цвет главной тройки. Я тоже очень рада. Отсюда очень вид хороший открывается. Дарина, ну мы с вами дали, конечно, на прошлой игре. Сначала я всех удивил, даже вас, выбрав на роль лидера. Потом вы удивили всех, даже меня, выбрав тройку Дарьи Любинской. Благодаря нашему тандему все прогнозисты в нок-ауте. Почему? Ну, вообще никто не мог предположить такой состав. Мне кажется, довольно очевидный вариант. Да? Ну, посмотрим. Игра покажет. Акатова. Против вас играет экономист Татьяна Стеблина, деревня Акатова, Московская область. Внимание! Норман Роквелл. Уважаемые знатоки, перед вами картина Нормана Роквелла 1921 года. Два предмета, изображенных на картине, мы от вас скрыли. Внимание, вопрос. Что это за предметы? Задумался, что Чинит ботинок, да? Может, это девочка принесла, может, это куклы какие-то, игрушечные, маленькие ботиночек и кукла его. Чтобы он ее починил. Да, что он не стоит как маленький. Смотрите, он ботинок чинит, я правильно поняла? Да, какие-то гвозди там Сейчас у могут быть, кого-то там еще может быть маленький молоточки. ботиночек. Может быть какая-то новинка. Ну, 21 Да, вот что-то его привело в замешательство. Он не знает, как Еще может быть место починить у какой-нибудь маленькой игрушечки. Телефон В какой-то. 20 веке что еще, какие новые рановато. игрушки могут быть? Юла. Каким Может, образом? гвоздики она принесла ему помочь, типа. А второй предмет тогда? Подождите, а если тут собачка, котик? предмет, Это не предмет. да. А если юла, то что маленький предмет? Вот не очень понятно тогда. Может, гвоздик как раз. Может, она просит Чтобы изготовить в юлу Что еще у миниатюрную девочек, версию чего-то кроме большого. кукол? Она хочет туфли, как куклы, может быть, просто. Ну, то есть, окей, я это... Медвежонок, велосипед. А если коньки какие-то, конек и вот... Ну, она вся такая девочка, Девочка, очень да, кукольная. Итак, надо отвечать. И отвечает Павел Журавлев. Павел Журавлев. Прошу вас, Павел. Ну, мужчина сапожник, и, вероятно, девочка ему принесла починить сапожок или ботиночек у куклы. Два предмета: сапожок и кукла. А теперь, внимание, правильный ответ. Павел, дело в том, что девочка озадачила сапожника. Она принесла, посмотрите,
куклу и просит починить для нее башмачок. Эти предметы мы и скрыли от вас на картине. 1-0. 1-0. Павел Журавлев. 1-0 в пользу знатоков. Интересы знатоков в этом сезоне защищает директор департамента коммуникаций госкорпорации «Росатом» Андрей Тимонов. Добрый вечер, Андрей. Добрый вечер, господин ведущий. Мини-сериалы Анастасии Шутовой и Михаила Муна прошли по схожему сценарию. Убедительные победы в первых играх и поражение 6-5 во вторых. Андрей, есть ли у вас желание увидеть некий другой сценарий теперь? Знаете, господин ведущий, вы наверняка знаете такой сериал «Игра престолов». Там сценарий базируется на следующем принципе. Появляются новые герои, ты в них влюбляешься, они тут же умирают. Потом появляются новые герои, ты опять к ним проникаешься симпатией, они опять куда-то исчезают. И все это как-то получается слишком энергично. Слишком энергично это получается и у нас в клубе, а хотелось бы в наше нынешнее время чуть-чуть больше стабильности, чтобы чуть меньше знатоки менялись у нас за столом. Поэтому, может быть, даже к господину Гиязову обращусь. Алексей, ну, отнеситесь к знатокам снисходительно. Хочется хотя бы один сезон посмотреть до конца. Я никуда не денусь, не переживайте. Благодарю вас, Андрей. Второй раунд. Госпожа Сибуль, перед началом экспериментальной серии вы говорили, что хотите попробовать себя в роли простого игрока. Под началом Михаила Муна вам понравилось? Да. Это интересный опыт. Но Больше вы я бы его говорили, что не повторю. более одного-двух раз, да? Да, мне одного хватило. Вам роль лидера ближе. Ну, я думаю, да, привычнее точно. Дарина, а вот мне хотелось бы посмотреть, как вы будете справляться с более опытными игроками. Вы обычно играете с молодыми. Ну, мы тут все молодые, я думаю. Ну, да, из всех опытных вы выбрали самых неопытных, это правда. Блиц. 3 вопроса по 20 секунд обсуждения на каждый. Уважаемые телезрители, напоминаю, в экспериментальной серии Блиц играет только главная тройка. Приглашенная может передохнуть. Передыхайте. Итак, 3 вопроса для главной тройки знатоков. Чтобы заработать очко, нужно ответить на 3 вопроса подряд. Внимание, вопрос первый. Госпожа Сибуль, я не знаю, сколько будет вопросов в Блице, сколько вы выдержите, но будут афоризмы различные, и здесь очень важно точно отвечать. Хорошо. Не по мысли, а точно, потому что афоризм. Итак, Евгений Миллер из Екатеринбурга просит вас закончить афоризм Юлиана Тувима. Мечта женщины, госпожа Агейченкова, иметь узкую ступню, а жить... На широкую ногу. Господин ведущий, мы готовы отвечать, ответит Диана Гейченкова. Прошу, Диана, здесь очень важно точный ответ. На широкую ногу. А жить на широкую ногу. Блиц продолжается. Внимание, вопрос второй. Дмитрий Кузьмин из Сочи просит вас закончить фразу путешественника и писателя Шеридана Андерсона. Поход с рюкзаком – это искусство знать, что... Тебе нужно на самом деле, что тебе нужно, Да, что важное, что ценное, что необходимое. Вот это покрутим? Что нужно в него сложить? Ну, смысл вот Что такой, нужно да. на самом деле, потому Да. что, чтобы не тащить Что, тяжесть что дополнительную. важно, что является типа важным. Что тебе необходимо. Ну Что да. тебе необходимо? Вот, наверное, что тебе реально необходимо. Ну это Ну да. одно слово. Пашу, да. Итак, Ответит Павел Журавлев. это поход с рюкзаком – это искусство знать, что... Тебе по-настоящему нужно. Афористично так. Как бы такое искрометное высказывание. Поход с рюкзаком – это искусство знать, что... Как вы сказали? По-настоящему нужно. Нужно взять с собой. Так, а в зале версии есть какие-то? Что тебе не нужно? Господин Журавлев, поход с рюкзаком – это искусство знать, что не брать. Что не брать. 1-1. Дмитрий Кузьмин из Сочи получит 100 000 рублей от Альфа-банка.
Госпожа Сибуль, а вот опытные знатоки, они, видите, легко справляются с такой задачей. Ну, они вроде бы в зале стоят, так что... Но им легче. Интересы телезрителей защищает вице-президент Альфа-банка Алексей Гиязов. Добрый вечер. Добрый вечер. Алексей, вы так мечтали о финале, но он опять не состоялся. Вы расстроены? Да, вот хрустальную сову не удалось вручить. Но по результатам прошлой игры у нас все-таки академик появился в клубе. Здесь. И как его зовут? Ну, я хотел бы лично Сергея Штейна поздравить с этим высоким и почетным званием. Сергей. Уважаемые телезрители, да, действительно, новоиспеченный академик Академии телезрителей игры «Что, где, когда» Сергей Штейн сегодня с нами. Сергей, сначала скажите, какие эмоции овладели вами неделю назад, когда вы узнали, что стали академиком? Это было немножко неожиданно и приятно, с другой стороны. Сергей, но вы ведь понимали, что вам необходима еще одна победа после бриллиантовой совы в финале прошлого года? Вы когда увидели, что ваш вопрос на столе, вы уже мечтали, что сегодня это произойдет или нет? Честно говоря, звание академика я не мечтал, не думал. Мне хотелось просто сыграть. Когда я увидел вопрос на столе, мне было интересно, что это за вопрос. Сергей, действительно, вы же много вопросов присылаете. Сергей, вы одержали 6 побед над телезрителями и уже были обладателем бриллиантовой совы, поэтому стали 12-м академиком. Вы один из тех активных телезрителей, которые постоянно присылают свои вопросы. Понятно, что у профессиональных телезрителей вопросы хорошие встречаются чаще, и кандидатов в академики стало очень-очень много. Поэтому мы повышаем проходной балл в академию. Теперь, кроме совы, необходимо будет одержать 12 побед над знатоками. Ставки повышаются. Так что, господин Штейн, вы вскочили на подножку уходящего поезда. Еще раз вас поздравляю. Спасибо. Господин Гиязов, ну а правило «завоевал 2 совы, стал академиком» остается без изменений. По этому принципу все по-прежнему. Всего лишь, да, 2 совы. Действительно, что там? В одну руку и в другую. 3-й раунд. Госпожа Геченкова, как вы относитесь к магии чисел? Посмотрите, 12 писем на столе, 12 академиков, и теперь нужно 12 побед. Красиво. Еще красиво вам много чего могу сказать. Например, вы сегодня проводите свою 12-ю игру. И что интересно, Диана, что интересно, дебют ваш в клубе состоялся в тот же день, что и у академика Сергея Штейна. 23 мая 2021 года. И тогда Сергей вас обыграл. Что был за вопрос? Сергей, что был... Москва. Сергей, скажите Диане, что был за вопрос? А вопрос был про хлопушку Сидни Поллака, которую он забыл на фильме. Давайте не вспоминать. А зачем спрашивать? А вдруг? Против вас играет студентка Екатерина Погодина из Москвы. Вопрос снят самой телезрительницей. Внимание на экран. Здравствуйте, уважаемые знатоки. Я придумала для вас поэтическую загадку. Послушайте. Их не счесть, они повсюду, о них слагали сонеты, сколько пар под их защитой дарили друг другу обеты. Они знают все потаенное, но молчат, как святые. Днем они просто тени, ночью стоят, как часовые. Разгадайте мою загадку. Досрочный ответ, господин ведущий, ответит Павел Журавлев. Досрочный и опять Павел Журавлев. Павел? Это звезды? А теперь, внимание, правильный ответ. Вы даже не почитали текст. Но почитайте еще раз. Их не счесть, они повсюду, о них слагали сонеты, сколько пар под их защитой дарили друг другу обеты. А дальше, смотрите, они знают все потаенное, но молчат как святые. Днем они просто тени. Разве у звезд есть тени? Ночью стоят как часовые. Это загадка о фонарях, господин Журавлев.
Об уличных фонарях. Нормально, всё. Обидно проиграть, конечно, упустить такое очко. Все хорошо. На нервах 2-1 в пользу телезрителей. Очень неожиданно для себя Екатерина Погодина из Москвы получит 100 тысяч рублей от Альфа-банка. Дарина, по-моему, я даже услышал слово «фонари», когда вы говорили досрочный ответ от кого-то другого. Да, была еще и версия «фонари». Или... Была, наверное. Уважаемые телезрители, напоминаю вам, что вы можете прислать свои вопросы в 13-й сектор по адресу 13.alfabank.ru. Господин Журавлев, Павел, скажите, что это было? Нервы? Звезды древнее, чем фонари. Я предположил, что там Павел, вы больше знаете, но влюбленных опытные знатоки вам скажут, на загадках, которые придумали телезрители, лучше не рисковать, лучше все обсудить, обдумать, мало ли какая мысль пришла вам в голову. Это вам на будущее. Скажите, ну а почему вот вы так стремитесь досрочно? Давит на вас задача 3 игры подряд выиграть? Да, и мне показалось, что у нас неплохо помогают нам дополнительные минуты при обсуждении, поэтому просто хотелось, чтобы она была. Екатеринбург. Против вас играет строитель Дмитрий Сергачев из Екатеринбурга. Госпожа Сибуль, по-моему, у вас глаза голубые. Да. Так? Да. Это хорошо. Это может Спасибо. вам помочь. Внимание, синеглазка. Госпожа Любинская, ну, кстати, и у вас, госпожа Агеченко, и у вас тоже голубые глаза. Сегодня просто синеглазка не только картофель. Итак, шутки в сторону. Этот сорт картофеля вывели советские селекционеры. Просто советские селекционеры. Синеглазка – это народное название. А официально этот сорт назван в честь человека, который, оставив государственную службу, вышел на пенсию, увлекся сельским хозяйством и с подачи Екатерины II стал выращивать картофель. Внимание, вопрос. Как же официально называется этот сорт картофеля? Ломоносов, нет? Он увлекался сельским хозяйством? Он много чем увлекался. Да. Он химиком что похоже был. может быть. Давайте поговорим о картошке. Любые... Люди Екатерины II знаменитые. любые современники Шувалов, Екатерины. Ломоносов. Она синеглазка, потому что у нее глазки синие. Да. Державин, Гавриил Державин. А почему? Державин, по-моему, Извините, по какой логике? Тут какое-то название не очень связано с специальным названием. Хорошо, давайте знаменитые современники Екатерины. А, смотри, он бы госслужбу оставил, ушел на пенсию. Что, под Ломоносов какой-нибудь может это? Что? Посол какой-нибудь, мы знаем, дипломат. Чиновник, Просто, министр. если... Потемкин, Я не понимаю, Орлов. почему именно Ломоносов, почему не любой другой человек. Да, вот. Ну, потому что она его мотивировала, он был ученым, она сказала, вот еще займись сельским хозяйством. Ты Кулибин какой-то. Первое новое что-то. Ползунов какой-нибудь там. Ломоносов хорошо идет. Клубни, картошки, да? Ломоносов был при Елизавете, вот при еще Екатерине, наверное, мог вынесли. выйти на пенсию уже, да. Итак, кто отвечает? А мы воспользуемся помощью клуба. Итак, уважаемые знатоки и гости нашего клуба, у вас есть 20 секунд. Это Ганнибал. Это Ганнибал точно. А почему? Ну, Ганнибал, по крайней мере, первым выращивал картофель. Он дожил до Екатерины. Он дожил до Екатерины. Это Ганнибал. Не спрашивай, почему. Суворов не уходил в отставку при Екатерине. Все-таки он служил всю Екатерину, он при Павле ушел. Держи, слушай. Давайте Екатерину соберем. Так, кто отвечает? Ответит Андрей Островский. Андрей Островский. Да, мы полагаем, что фамилия этого человека Ганнибал. Почему вас лучше не спрашивать, да, я так понимаю? Лучше спросить тех, кто подсказал. Андрей, ну давайте вот разберемся. Мне кажется, что это очень показательный вопрос. Вы в правильную сторону пошли, начали перечислять известных людей при Екатерине II, да? И знаете, что картофель завез у нас кто? Петр Первый. Петр Первый, да? То есть еще, возможно, он при Петре был этот человек, да? Да. А еще не надо так показывать.
Андрей, скажите, а что нужно отвечать, вы достаточно опытный игрок, когда не знаешь, что отвечать у нас за столом? Все-таки надо где-то, госпожа Сибуль, где-то Пушкина искать. Итак, Екатерина II поручила бывшему оберкоменданту города Ревеля заняться разведением картофеля. В его поместье Суйда под Петербургом появились первые в России картофельные поля. Синеглазка по-научному Ганнибал в честь прадеда Пушкина. Абрам Петрович Ганнибал был одним из первых картофелеводов России. 2-2. Дмитрий Сергачев из Екатеринбурга получит от Альфа-банка компенсацию 100 тысяч рублей, потому что знатоки ответили на вопрос только с помощью клуба. Пятый раунд. Господин Островский, сегодня вы у нас за старшего. По-моему, это первый случай в вашей игровой карьере, когда вы в команде старших. Я сам очень удивился, господин ведущий. Чувствуете какую-то особую ответственность? Знаете, и да, и нет. С одной стороны, чувствую внутренне для себя, но мне не хотелось бы, чтобы это как-то давило на всех остальных, поэтому будем просто Андрей, играть. а вот перед игрой вы говорили, что разные поколения и мыслите по-разному. В чем эта разница, Санкт-Петербург? Просто расскажите, в чем эта разница, на ваш взгляд? Мне кажется, мы все-таки немножко по-разному обсуждаем вопрос, пытаемся с разных сторон зайти, наверное, так. Вам тяжело? Пока непросто. Пока непросто. А против вас играет врач-стоматолог Марина Цузой из Санкт-Петербурга. Посмотрите на экран. Такие шляпы из твердой проклеенной кожи, обработанные смолой, носили грузчики, работавшие на специализированном рынке в Лондоне. Верх у шляпы был плоским. Внимание, вопрос. А с какой целью поля этих шляп делали загнутыми? Может, вазы какие-то носить или что? Да, чтобы не ставили. Хорошо. Вот эта подставка под вазу. Подставка. Хорошо. А почему они такие Если грязные? капает что-то. Специализированный рынок. А зачем смолой пропитывать? Чтобы она не протекала. Да, вот туда вода, наверное. Чтобы вода не протекала. Вот ты ставишь, может быть, цветочный рынок. Да, это я поняла. Да, вода и цветы. Какие-то продукты... Рыбный рынок. Рыба, птица. кстати. А почему? Маленькое пространство, как будто для рыбы все-таки. Получается, А что там сверху? Какие-то еще морепродукты какие-то. Сверху Морепродукты какие-то поменьше. Креветки какие-то. А зачем рыбу в шляпе вести? Ну, наверное, жирковато. Для птиц там что-то. Зачем нужны Поля. Для переноски цветов, да. Ставить на них Ну, что-то. действительно, обработанной смолой, чтобы на это не протекало. Да, чтобы вода не вливалась. Хорошо, еще А если туда насыпать реально что-то вот какое-то пшено для птиц, типа. непонятно. Что вам нравится? Мне нравятся цветы, наверное. Вазы, то есть, носить, да? Не знаю, ну рыбу как-то не очень понимаю, как с рыбами. Да, прошу. Отвечает кто? Третий Дмитрий Филиппов. Дмитрий Филиппов. Ну-ка, прошу вас, Дмитрий. Ну, мы предполагаем, что с помощью таких шляп можно было на голове носить вазы, например, с цветами. Горшки. Вазы с цветами. А теперь, внимание, правильный ответ. Дмитрий, а у меня к вам вопрос. А какой был вопрос? А зачем нужны поля у шляпы? А вы ответили, до них можно было носить вазы с цветами. Ну, соответственно, чтобы ничего не стекало и не... Это не соответственно. Ну, тем более, что... Так, а в зале есть версии? Ну, чтобы вода не проливалась, только непонятно, что носить. Есть версия, вот чумазы, они уголь. Лед носить, это рыбный рынок, и льдом перекладывать рыбу. Рыбный рынок и перекладывать рыбу. Господин Поташов, но за столом про рыбу версия была. Про лед не было. Про лед не было. Про лед не было, а вот про рыбу-то как раз была. Кто это говорил? Я просто в суете не заметил. Кто-то говорил рыбу, а ему еще на это сказали, не, рыба слишком маленькая. Ну, мы все обсуждали рыбный рынок. Все обсуждали. Верх у шляп был плоским, чтобы грузчикам удобно было носить ящики на голове. Ящики, а не вазы, господин Филиппов. Края таких шляп делали загнутыми, чтобы на лицо и за шиворот, посмотрите на экран, не стекала вода от тающего льда и рыбы. Эти грузчики работали на рыбном рынке, но это вы могли бы не отвечать, на каком рынке.
хотя бы просто чтобы не стекал лед и вот это вот жижа, а вазы с цветами, ну это как-то... Это хуже. Да. 3-2. 3-2. В пользу телезрителей. И Марина Цузо из Санкт-Петербурга получит 100 тысяч рублей от Альфа-банка. Уважаемые телезрители, сегодня 5-я игра экспериментальной серии, в которой участвуют 6 троек знатоков и тройка магистров. 5 троек уже дважды садились за игровой стол. А вот тройку Дмитрия Авдеенко пока никто не выбирает. Дмитрий, добрый вечер. Добрый вечер. Из-за чего это происходит, на ваш взгляд? Я думаю, что у каждого свои причины, в том числе и у вас. Ну, может быть, я вам сейчас на все отвечу. Скажите, ну вот вас знатоки не выбирают, может быть, потому что вы слишком авторитетны? У вас самая титулованная тройка, с вами страшно, может быть, в этом дело? Да мы сами себя боимся. Ну вот, видите. Но вы на меня кивнули, но и мне сложно. Вот судите сами. Раз знатоки вас не выбирают, значит, они, возможно, что-то знают. А я не знаю. Они поэтому не выбирают, значит, наверное, и мне поэтому же не надо. Господин ведущий, что же в этой ситуации нам с вами сделать? Ну, мне не бояться? Нет. Дмитрий, но я хочу вам сказать, вы не переживайте. Как хорошо выдержанный коньяк будете таких. 3 звезды. 3 звезды. 6-й раунд. Госпожа Любинская, для вас стало неожиданностью, что 2-й раз вас пригласили помочь главной тройке? Да, конечно, стало неожиданностью. Я не думала, что Дарина нас выберет, честно говоря. Вы знаете, вообще кресло, в котором сидит лидер приглашенной тройки, впору уже назвать кресло Любинской Галачана. Вы его просто греете друг другу. Дарья, а скажите, а почему, на ваш взгляд, вас приглашают на первые игры мини-сериалов, а тройку Кима Галачана на вторые? Ну, видимо, чтобы я разогрела кресло для Кима. А он, в свою очередь, для вас. Супер Блиц. Ты как живой? 3 вопроса по 20 секунд размышлений. На каждый играет один знаток. В экспериментальной серии Супер Блиц может играть только представитель главной тройки. Кто останется за столом? Павел Журавлев. Павел Журавлев. Чтобы одержать победу, вы должны ответить на 3 вопроса подряд. Павел, как вы себя ощущаете? Непривычно. Вы играли в Супер Блиц уже? Нет. Вы первый раз играете в Супер Блиц? Да. Ну, новичкам везет, говорят. Ну, дай бог. Внимание, вопрос 1. Сергей Якунин из Санкт-Петербурга спрашивает, какое слово объединяет эти 5 стилей? Нагеире, сёка, дзюйка, рика и марибана. Какое слово объединяет эти 5 стилей? Итак, какое слово объединяет эти 5 стилей? Слово хокку. Хокку. А теперь, внимание, правильный ответ. Мы так много играем в хокку. Вы когда-нибудь слышали вопрос про стили хокку? Рика или сёка? А марибана на какое слово японское похоже? Икебан. Да, это 5 стилей икебаны японского искусства составления цветочных композиций. 4-2. 4-2 в пользу телезрителей. 100 тысяч рублей от Альфа-банка получит Сергей Якунин из Санкт-Петербурга. Уважаемые телезрители, Андрей Тимонов вручит лучшему знатоку сегодня хрустальный атом.
традиционный приз от госкорпорации «Росатом». Андрей, в мини-сериале Михаила Муна тройка Дарины Сибуль довольно успешно помогала, но была и на деле приглашенной тройкой. А как они справляются сегодня с ролью главной? Я, господин ведущий, сегодня смотрю за совсем другой тройкой. И да простят меня мужчины, я сегодня смотрю за тройкой барышень. Вот на моей памяти в новейшей истории клуба, по-моему, это абсолютный рекорд, чтобы 3 девушки сидели за одним столом. Обычно это либо одна девушка, либо 2. Я честно признаюсь, у нас даже в Росатоме, в столь прогрессивной компании, всего лишь 30% от штатной численности это девушки. Так что до гендерного баланса нам есть куда расти. И вот, собственно, есть бенчмарк. Кажется, нужно брать пример. Да. А так, девушки, за вас болею, держу кулачки, так держать. Спасибо, Андрей. 7-й раунд. Госпожа Сибуль, а вам сложнее главной тройкой играть? Ну и да, и нет, мне кажется, это более интересно, как будто бы, но и ответственности в то же время больше. Знаете, бытует мнение, что на первых играх мини-сериалов вопросы проще, чем на вторых. Вы это ощущаете? Пока что нет. Вы пока что нет. Ну, с другой стороны, Дарин, формально у вас и у Дарьи сегодня вторые игры, а не первые. Нефтекамск. Против вас играет инженер Айдар Минибаев из Нефтекамска. Около 10 лет назад один необычный кинотеатр искал сотрудников на вакансию «Заглядыватель в окна». Кандидатам предъявлялись следующие требования: готовность носить особый костюм, умение обращаться с фото- и видеокамерой и в случае необходимости оказывать первую помощь. Внимание, вопрос. Вы записали? Готовность носить особый костюм, умение обращаться с фото- и видеокамерой и в случае необходимости оказывать первую помощь. С какой целью нанимали таких сотрудников и что это были за окна? Автомобильные, давайте в этом разберемся, с какой целью. Автокинотеатр. Фильм ужасов, да. Он заглянул и напугал тебя. Ты сидишь И снял, как ты испугался, допустим. Да. И оказать медицинскую помощь, потому что человек падает в обморок, и его надо откачивать. Еще какие-то могут быть необычные кинотеатры, вот кроме автокинотеатра. Я подумала, что если костюм, то какой-нибудь акваланг или какой... Под водой. Супергерой для детей какие-нибудь. 2015-2016 год. 10 лет назад. Там что-то известное. Если тебе нужно оказывать помощь, ну, например, где? На воде. Видите, в кинотеатре нет окон обычно. То есть кинотеатр с окнами. Какие есть в шаром помещении. Что за окна? С какой целью? Чтобы усилить... Усилить Окей, а вам не кажется, что автокинотеатр это не необычный кинотеатр? Это довольно Это не просто кинотеатр, а именно с фильмами ужасов. Что он фотографирует, например, их. Что, когда вы смотрите кино, он фотографирует, как пугает. Непонятно, зачем первая помощь тогда. Да. Итак, кто отвечает? Ответит Дарья Любинская. Дарья Любинская. Прошу вас, Дарья. Нам кажется, что это необычный кинотеатр, в котором показывают фильмы ужасов. С какой целью нанимали этих сотрудников? Чтобы усилить эффект пугания, те, кто приехал посмотреть этот фильм. А окна — это окна автомобилей. То есть это какой кинотеатр? Автокинотеатр с фильмами ужасов. А теперь, внимание, правильный ответ. Это был автокинотеатр. Заглядыватели в окна должны были в костюмах монстров пугать зрителей во время просмотра фильмов ужасов. Посмотрите на экран. Вот, представьте, смотрите фильм, сидя в автомобиле, а монстры заглядывают в окна и снимают происходящее на камеру. Дарья, ну вам не страшно, судя по вашей реакции? А я люблю фильмы ужасов. 4-3. Уважаемые телезрители, все прошедшие
Уважаемые телезрители, если вы хотите сыграть против знатоков, вам надо прислать свой вопрос на игру либо по электронной почте, либо по почте на Королева 12, либо просто заполните специальную форму на нашем сайте tvigra.ru. Господин Гиязов, как вам соседство с Сергеем Штейном? Он вам что-то подсказывает? Какой лучший вопрос или еще что-нибудь? Ну, во-первых, я себя чувствую маленьким человеком по сравнению с Сергеем во всех смыслах, и точно не академика. Но он подсказывает, что вот Ирина Гуляева из «Химок» — это наш тоже опытный телезритель. И... Что может помочь. Может обыграть, да, сказать, помочь нам выиграть. Так вы хотите финал, я не пойму, с «Хрустальной совой»? Посмотрим, или как будет. Ирину из «Химок». Финал. Против вас играет аналитик Андрей Скупко, город Мытищи, Московская область. Внимание, вопрос. Что в одном стихотворении Иван Бунин сравнил с черной, размеренно качающейся треугольной цепью? Черная В рифму? треугольная цепь. Черный, размеренно качающийся, как-то Маятник разные часов. стороны. Что это такое? На корабле что-то переплетенное, что Шахматные часы, не знаю. Прибой какой-то. Тень. Почему треугольный? еще треугольная Тень цепь? чего-то конкретного может быть. Хорошо. Тень, Вот, то есть тень. треугольная Да, цепь, это вот как-то если так, цепь, да? это то, что за тобой, да. Да. Размеренно качающаяся. Тень листиков каких-нибудь. Листья, да. Тень кроны какой-нибудь. Еще что-то. Черный, Начало 20 размеренно века. качающийся. Может, какой-то железнодорожный вагон, железную дорогу. Нет? А, Да, Непонятно пока почему. слышно, Непонятно пока почему. пока проезжаем, Железная дорога сама, черная. Почему треугольная? Треугольная. Птица черная, крыло А, птицы. потому что она уходит, может быть, вот Да, если ты железная смотришь, но непонятно, почему она... Черная, размеренно качающаяся. Размеренно, потому что Я поезд едет, вот это так. размеренно, Сам состав железнодорожный. Что у нас есть? Тень, Природное, может либо... быть, что-то У нас было качается. только тень чего-то, что-то с кораблем и железная дорога, которая вот так уходит вдаль. Паутина какая-то. Итак, Ответит Дмитрий Филиппов. Дмитрий, прошу вас. Ну, нам показалось, что это может быть железная дорога. Железная дорога. Да. Почему она треугольная? Ну, потому что если на нее смотреть, то она, вот две рельсы сходятся в А почему одну рельсы точку. качаются? Ну, если ты наблюдатель на поезде, то ты сам качаешься, кажется, что качается дорога. Ну, если ты наблюдатель на поезде, ну да. А версии в зале какие-то есть еще? Есть. Я догадался. Кто догадался? Инушич догадался. Катя догадалась. Давайте по одному. Может, где-то клин журавлей? Клин журавлей. Но птицы, кстати, за столом были. Еще какие-то версии есть? Так, внимание, правильный ответ. Госпожа Любинская, Да. но вот треугольник вы нарисовали, Да. птицы сказали, птицы в обсуждении у вас были. Были, да. С треугольной Андрей Островский, вы, по-моему, предлагали птиц, да? Да. Но до клина не дошли. Птицы, но без клина. Да, это клин перелетных птиц. 5-3. 5-3 в пользу телезрителей. 100 тысяч рублей от Альфа-банка получит Андрей Скупко, город Мытищи. Господин Козлов, ну, впервые в экспериментальной серии мы дошли до счета 5-3 в пользу телезрителей. Раньше знатоки, если и проигрывали, то они все равно вели со счетом 5-4. Как вам кажется, в чем дело сегодня? Мне кажется, что была очень важная ошибка, но она была в начале игры, но тем не менее, да, это когда Павел поспешил с загадкой, и она на какое-то время все-таки неминуемо его вырубила. Никуда не денешься. Это не потому, что Павел виноват, нет, но и как-то отразилось на общем настроении команды. Во всяком случае, в моей команде произошло бы так. Вот что я могу сказать. Господин Мухин, Олесь, а вы же всегда любили выигрывать игру, проигрывая 5-3, это
Ваш фирменный знак, можно сказать, был. А что вы делали в этот момент, когда счет был 5-3? В этот момент, наверное, я, как капитан команды, вселял в ребят уверенность, что мы способны выигрывать каждый вопрос. Здесь вполне можно было ответить. Я думаю, ребята сами понимают, поэтому, Дарина, все хорошо, спокойно работайте над каждым вопросом. Блица нет, суперблица нет, просто играем и выигрываем. Итак, продолжаем игру 5-3, и мы начинаем 9-й раунд. Уважаемые телезрители, чтобы через неделю мини-сериал Дарины Сибуль продолжился, знатокам необходимо ответить на 3 вопроса подряд. Но не как в Блице, а 3 раунда подряд выиграть. А если сегодня победу одержат телезрители, то мы прямо сегодня узнаем, кто будет в главных ролях через неделю. Углич. Против вас играет менеджер Михаил Лоскутников из Углича. Историк культуры Иштван Ратвек считал, что бакалейщики, портные и сапожники нанесли им вреда не меньше, чем варварские орды, ворвавшиеся в чужую им культуру. А по подсчетам историка Поля Лакруа, только за первую четверть XIX века их пострадало более 2 миллионов. Записали? Внимание, вопрос. О чем речь? Книги старинные из пергамента, потому что пергамент, может быть, использовали... Рамы для картин. Что и те используют? Картины заворачивают. Гвозди, действительно. Почему покалечивают? Оберточная бумага. Деревьев? Уничтожили деревьев? Газеты, может быть, нет? Нет, что-то более старинное. Это важное, Пергамент вам нравится? Пергамент, в смысле, пергаментные книги. Да, завернуть что-то. Покалечнику завернуть, портным что с ним делать? Портные шьют, и сапожники. Кожа телячья. Хорошо, сапожники я понимаю. Могут быть какие-то храмы, какие-то руины. Культура. Обложки книжные могут быть? А это не одно и то же вы сейчас? Нет, не совсем. Обложки, они страдают хуже, они специально делаются выдерживающие. Нет, если картины, это реально очень много. Да. А что еще можно ресайклить? Допустим, зачем покалечнику гвозди? Культура. Если объяснишь, я пойму это. Фарфор какой-нибудь. Что, картины, музыка, ноты, там, я не знаю, книги. Зачем покалечникам? Итак, кто отвечает? Андрей Островский. Андрей Островский, прошу вас. О чем речь? Мы предполагаем, что речь о пергаментах. О чем? О пергаментах. Бакалейщики, подумайте еще раз, Андрей. Бакалейщики, портные и сапожники нанесли им вреда не меньше, чем варварские орды. Подумайте еще раз. Ну, книги написаны на пергаментах. Книги. А теперь, внимание, правильный ответ. Бакалейщики упаковывали в листы пергамента свой товар. Портные использовали их для выкроек, а сапожники пускали кожаные переплеты на стельки для обуви. Такой урон был нанесен старинным книгам. Господин Гиязов, ну, мне кажется, такую оговорку можно простить. Ну, как мы поняли, что все хотят финал, ну, давайте простим. Нет, но не с этой точки зрения, а по сути вопроса. Ну, в этом случае я даже не против, честно говоря. Даже не против. 5-4. 5-4 пока в пользу телезрителей. Мы начинаем 10-й раунд. Господин Островский, Андрей, но вы все-таки не ставьте меня в такое положение, перечитайте вопрос перед тем, как отвечать. В 2/3 там пергамент, а в 1/3 кожа. Поэтому получается книга. Согласен. Учтем на будущее, господин ведущий. Так, и сейчас смотрим на Волчок, что-то он сегодня... Хотя он любит выкидывать что-то эдакое. Нет, все-таки 13-й сектор. Интернет против знатоков.
Сегодня в 13-й сектор поступило 20 842 вопроса, и сейчас компьютер выберет один из них. Играет Александр Фадеев из Москвы. Внимание, вопрос. Какая необходимость, по мнению Марселя Пруста, научила современных людей быть точными до 1 минуты? Успеть на поезд вовремя. Хорошо, про поезд я поняла, любой транспорт на самом деле. Там сбиваешься на 1 минуту, уже не те градусы. До 1 минуты прямо. Современные люди, современные Марсель Пруст. Конец 19-го, начало 20-го. Кинотеатр. Куда-то опаздывать страшно. Телеграф, кинотеатр. Будильники всегда были, мне кажется. Будильники — это средства. С автомобилями что-то, А там, мне кажется, там до минуты не надо, понимаешь? Заводы какие-то. просто С фотографией, например, что-нибудь. А там точность есть по времени? Выдержку какую-то делать? До 1 минуты. До 1 минуты не важно. Да, то есть там 10-50. Что еще появилось? Фабрика индустриальная. Кино появилось. Да, ну, фиксированное начало там не было пока что. Рабочего дня? Нет, в кинотеатре. Попробуем? Давай еще раз. Свой легендарный ответ. Удачи. Прошу. Господин ведущий ответит Дмитрий Филиппов. Дмитрий, прошу вас. Ну, надеемся, что в этот раз железная дорога и необходимость успеть на поезд. Не птицы. Ну, не знаю. Сейчас. Ну нет, сейчас, да, необходимость успеть на Давайте посмотрим на экран. Внимание, правильный ответ. Необходимость не опаздывать на поезд. 5-5. Госпожа Сибуль, а версия, по-моему, Дарьи Любинской была, да? Да. Хором. Да. Хором. Вам надо петь. 11-й раунд. Господин ведущий. Итак, от одного вопроса зависит, продолжится дальше мини-сериал Дарины Сибуль или нет. Позвольте вопрос, господин ведущий. Что, господин Козлов? Тут возник вопрос. При счете 5-5, но учитывая, что это мини-сериал, у ребят есть возможность попросить минуту в кредит и отдать на следующей игре? Ну, у нас минут в кредит дают, когда проигрывают, поэтому что-то вы фантазер. Здесь возникла дискуссия с компаньоном друзьям. Я говорю, что нет, а он говорит, что да. Нижний Новгород. При счете 5 дают кредит. Итак. Господин Дроуз, если знатоки проигрывают, а у телезрителей набрали 5 очков, могут взять минуту в кредит. Перечитывайте правила, я понимаю, что вы не помните. Против вас играет инженер Владислав Виноградов из Нижнего Новгорода. Телезрителю помог снять этот вопрос сотрудник музея глины из города Балахна Нижегородской области Роман Мячев. Внимание на экран. Коллекция нашего музея насчитывается около 500 предметов гончарного производства. Все они в разное время использовались в быту. А теперь внимательно посмотрите на этот предмет. Для чего предназначено это приспособление? То есть там дырка, там что-то можно поджечь, может быть, каких-то мух отпугивать, нет? Как маленькая что-то зажигаешь, почему не прямой? Да, почему? может, как грелка какая-то. Или для копчения, например. То есть туда что-то кладется, и оно коптится. Может, легкие на тебя... Кстати, а это не может быть как дымарь, чтобы пчел из улья выгонять? Да, то есть туда закладывается, и вот там была ручка. Пчел поняла. Объясните, зачем кривое? Ну, чтобы наклонять. Может собирать что-то, Если например. версия пролет, все равно не понимаю, зачем кривое. Там довольно узкая труба. Но ты вот как-то подносишь к дома, ладу, что еще надо делать в быту, какие-то бытовые процедуры. Готовить что-то. что-то. Паром проходишь по дому, если гладить. Утюг.
Сгладить пар может такое быть. Утюг, глина плохо тепло относительно проводит. Так а как тогда окуривать? Так что у нас есть охлаждать, окуривать пчел? Итак, все, минута закончилась. У нас нет минуты? Нет. Госпожа Сибуль, у вас нет минуты, вы уже на пути, друзья. Так. Ну, он сбил меня просто. Так. Давайте ответит Андрей Островский, и можно ему повторить вопрос полностью, пожалуйста. Для чего предназначено, Андрей, это приспособление, оно перед вами. Зачем вам пленку повторять? Господин ведущий, мы все-таки склоняемся к тому, что это приспособление нужно было пчеловодам использовать как дымарь, чтобы окуривать пчел. Госпожа Сибуль, Да. но у вас же были версии. У нас было много версий. Это вы легкомысленная. А вы решили, чтобы Андрей Островский ответил версию Павла Журавлева, да? Про то, что это дымарь. Что, внимание, правильный ответ. Это господин Островский и господин Журавлев. Инструмент пчеловода. Дымарь. Приспособление для окуривания пчел. На прошлой игре на вопрос Сергея Штейна не додумались, что дело в пчелах. А еще Винни-Пух говорил, господин Мун, что все дело в пчелах. В пчелах все дело. Дымарь. 6-5 в пользу знатоков. Счет 6-5 в пользу знатоков. Знатоки одерживают победу на первой игре, и таким образом мини-сериал Дарины Сибуль продолжится. Вот имена победителей. Главная тройка. Дмитрий Филиппов. Извините, Дарина Сибуль. Павел Журавлев. Диана Агейченкова. А помогали им сегодня Дмитрий Филиппов, Андрей Островский и лидер приглашенной тройки Дарья Любинская. Поздравляю вас. Господин Тимонов, кто из знатоков был сегодня лучшим, на ваш взгляд? Я, господин ведущий, сегодня смотрел фильм «Девчата», слава богу, с хорошим концом. Но вот приз хочется отдать Андрею Островскому. Андрей молодец. Андрей Островский, поздравляю, «Хрустальный атом» ваш. Господин Гиязов, кто получит приз за лучший вопрос сегодня? Вы знаете, лучшим вопросом станет вопрос от телезрительницы, которая сама придумала, сама сняла вопрос. Это вопрос о фонарях. И Екатерина Погодина из Москвы получает дополнительные 200 тысяч рублей от Альфа-банка. А 100 тысяч рублей призового фонда этой игры остались неразыгранными и поступают в призовой фонд финала года на специальный вклад Альфа-банка. Теперь в нем 1 миллион 534 тысячи рублей. Ну что, на этом игра закончена. Спасибо всем за игру. Следующую игру экспериментальной серии смотрите на Первом канале в пятницу 29 мая, сразу после программы «Время». И вы узнаете, какую тройку пригласит Дарина Сибуль. Уважаемые телезрители, в дискушном саду наступила тишина.